Я як истребитель, мотор мой сменит небо. Моя обитель, но тот, который во мне сидит, считает, что он истребитель. В этом бою но Юнкер свит, я сделал с ним, что хотел, но тот, который во мне сидит изрядно мне надоел. Я в прошлом бою на вылет прошит меня. Механик за Но тот, который во мне сидит, опять заставляет штопор. Из бомбардировщика бомба лесет смерть аэродрому. Окажется, а стабилизатор поет мир вашему дому. Вот сзади заходит ко мне мистер Шмидт, уйду. Я устал от ран, но тот, который во мне сидит, я вижу, решил на таран. Что делает он вот сейчас будет срыв, но мне не гореть на песке Запреты скорости все перекрыв, я выхожу из пике Я главный, а сзади, ну чтоб я сгорел, где же он мой ведомый? Вот он задымился, кивнул и запел «Мир!» Вашему дому И тот, который В моем червке Остался один И влип Меня в заблуждение Он ввел и в пике Прямо из Мертвой петли Он рвет на себя И на грусти Вдвойне Эх, кто же мне Летчикас Но снова приходится слушаться мне И это в последний раз Я больше не буду Покорным клянусь Уж лучше лежать на земле Ну что ж он не слышит Как бесится пульс Бензин моя кровь на нуле Терпению машины Бывает предел и время Его стекло но тот, который во мне сидит, вдруг тнулся да лицом в стекло. Убит, наконец-то, лечу налегке, последние силы жгу. Но что это что? Я в глубоком пике и выйти никак не могу. Досадно, что сам я немного успел, но пусть повезет другому Выходит, и я напоследок спел мир вашему дому.